Теперь я хотел бы показать вам, что есть техническое задание, которое готовится нашими сотрудниками перед началом ремонта. Еще раз хотел бы напомнить, что техническое задание, его стоимость уже включено в стоимость полностью ремонта. И сейчас я на примере покажу, из чего оно состоит. Итак, у нас здесь представлен ремонт однокомнатной квартиры. Первое, это, собственно говоря, ведомость чертежей. Далее, план обмера, то есть наш сотрудник выезжает на ваш объект и снимает точные размеры для того, чтобы реализовать ремонт в чертежах. Далее, план монтажа, если нет, необходимо. То есть при черновых работах, перед чистовыми работами, возможно, необходимо сделать там разного рода монтажи из газоблока, гипсокартона и так далее. То есть это отражается на данном чертеже. Далее, план после монтажных работ. То есть как будет выглядеть квартира, когда мы произведем все монтажные работы. Далее, клиенту предлагается несколько вариантов расстановки мебели. Тот вариант, который больше всего ему подходит, берется за основу, и, соответственно, под этот план расстановки мебели делается разводка электрики, чтобы в тот момент, когда приехала мебель, все розетки и выключатели были на своих местах. То есть в данном случае идет план светильников по группам, план с привязкой светильников, план с привязкой электрики, в данном случае это расположение розеток и выключателей, план привязки сантехники. Здесь показано, как будет осуществлена сантехническая подводка под оборудование в санузле, то есть под раковину, унитаз, полотенчики и так далее. Далее у нас раскладка плитки в санузле, то есть какая у нас будет ориентация плитки и, соответственно, если плитка разная, на какой стене конкретно какая плитка будет монтироваться. Далее план потолка. Здесь все просто, везде здесь в данном случае потолок натяжной. План пола. На плане пола отражается, какое напольное покрытие в какой части квартиры будет использоваться. То есть где плитка, где ламинат. Возможно, плитка и ламинат разные, соответственно, на этом чертеже все это указано. И впоследствии мастера будут работать, используя данный план по монтажу. Далее, план отделки стен и дверей. То есть при выборе материалов клиент дает информацию нашему сотруднику, дизайнеру, проектировщику, и она, соответственно, отражает, где, на каких стенах будут клеиться конкретные обои. То есть, потому что обои могут быть не только там однотонные, да, они могут быть там с разного рода вставками и так далее. И, разумеется, это все будет отражено на чертеже и будет сделано ровно так, как хочет клиент. Далее сводная таблица по используемым материалам, чтобы было четкое понимание, собственно говоря, что, когда и где покупать. Кратко все. Это техзадание входит в пакет документов к договору. Оно остается после заключения договора у нас, остается после заключения договора у клиента и по сути является точкой контроля выполнения ремонта, потому что по техзаданию мы можем проверить, насколько правильно и точно выполнен ремонт. И, соответственно, и у нас, и у клиента есть четкое понимание, что контролировать и что отслеживать. Все, спасибо за внимание.